прямого легку. Вау, що это что-то место.
Алло, валикум салам. Нет, не на работе. Рабазан там. Вала, не знаю, не спросил. Подожди, подожди. Бля, вот форель, а? Вытащи, пожалуйста. Вот его. Ух, вот это да. Неплохая рыба. Нет, там еще у меня сход был. Сними, сними. Дагестан отвечает, да? Уже все выиграл победитель. Нет, там надо количество. О, хороший размерчик. Сколько Да. там? А это большой. Килограмм, наверное, будет. Да, ну это... Давай попробуем. Сейчас я это, хочу камерой его отпустить. Ну давай. Он посидит, смотрит, какая там. Да, здесь. Покажи мне зверя. Они на базе? Смотри, на красный, который... На красный, на базе стоит. И мотает. Вместе с ними? Они поедут дальше. Да не, он его подошел, да. Блин, вообще. Возьми его, ну как-нибудь, или снизу чуть, о, и выверни чуть вниз, вот так, о. Хорошо. Ты еще вот подними его, вот так вот. Вот, Отпустите. Давай. Красота. Не, нормально. Добротно. Так. Да. Хера себе.
Такого усача бы до каждому ловить. Вот это да. Вот это да, блядь. Как тут русским духом пахнет. Это тебе показалось. Красивый. В пятнах. Да, пятнах есть такой. Это, вот я такую же тогда у нас поймал. Еще жирнее. Я уже с пятнами сфоткаю. Ну давай очередь не задерживаем. Может окунуть еще? Красавчик. Все, пускай. Короче, у нас хозяева могут приготовить. Сюда подойди. Давай стой на видео. Выпусти меня. Герой. Да. Красавчик. Это все симпсонская шапка. Ну давай. Как она уйдет.